Сегодня очередной день, 12 мая. Всем привет! Ну что, Сергей, лестница готова? Да, лестница готова, скоро засохнет, высохнет. Ой, красотища! Да, мама нравится. Я заехал вот сюда быстренько на обед, посмотреть, как ребята работают и что им нужно. Заказал материалы для следующего строительства. Вообще хочу рассказать, что банный комплекс строится. Сделали же 2 уровня. Будет делать где-то высота потолка будет 2,35, так планируем. И размер немножечко у нас не сошелся, поэтому окна перед дверью не будет. Вот, а так, в принципе, достаточно места и для парилки, и для небольшого столика, чтобы поставить. В общем, мечта сбывается, скажем так. Ребята сейчас спрашивают, как резать камень, ну, в смысле блоки. Не буду ли я ругаться, что они будут делать баню из кусков блоков. Получается так, что блоки наверх режутся, и там остаются куски, квадраты. Ну и, конечно, я сказал, баню можно из чего попало сделать. Нагрузки нет никакой с потолка. В принципе, одна крыша и все. И то там будет армпояс, и все это будет держаться. Юр, что из кусков делаете, да? Да, Юр? Нет. Сергей, что ты кубики маленькие носишь такие? Тяжело большие. Сейчас слепите мне баню из маленьких кусочков, да? Да. Потому что блоки все распилили. Да. Неправильно. Все правильно. Надо все в дело пускать. Делать будем вот из этих кубиков. Ну, дополнительно не все, а то, что можно. И таким образом у нас останется еще какой-то объем блоков, которые, в принципе, кому-нибудь подарим или продадим через Авито. Посмотрим. А так вообще, конечно, та компания, которая делала расчет, проект, и посчитали нам количество материалов, я вам скажу так, что на блоках мы сильно прокололись. У нас получилось 13 палет лишние. 13 палет блоков лишних. Поэтому, собственно, и баню решили сделать из этих блоков. Вот. Ну и часть какой-то останется, там где-то 6 палет останется. Будем искать хозяев. Сегодня 12 дней, как стоят стойки, держат перекрытие. Хотели отвозить, но хозяева сказали, давайте привезите нам чуть позже. Ну, а нам, в принципе, чем больше он постоит, тем крепче будет. У меня продолжает болеть голова за слив, за ливневку, потому что ливневка у нас в СНТ очень проблемная тема. Какой бы дренаж я на участке не сделал, его нужно куда-то сливать. Проблема. Вот, сегодня первый раз идем по лестнице. Ой, одно удовольствие. Опа, сегодня уже... Как это называется-то место? Фронтон. Вот. Один и второй. Это тоже как сложно все-таки сделать и прямо ровно, чтобы шел угол. Дополнительно сюда будет еще устанавливаться арматура для более
жесткого сцепления блоков. Вот так вот ребята делают. Это помимо сетки еще. Чай уже пора. У ребят все по времени. Как они говорят, немецкая пунктуальность и итальянские правила. 5 часов сиеста. И встают они очень рано. В 6 начинают работать где-то уже чуть позже. Потом завтрак у них чуть позже. Обед. Все четко по времени. Все расписано. И все в порядке. Привет всем. Сегодня 14 мая. Уже, как я говорил, начали делать конек наверху. Я это быстренько вам покажу. Вот. И параллельно начали ливневку ремонтировать, чтобы у нас слив воды был. Невозможно. Всю весну мы качали воду от всех соседей. Вот так вот процесс начался. Сделали такие леса. Вот так это выглядит. Это кирпичи для укладки труб, вентиляции и камина. Доски все обработали. Это антисептиком, чтобы не гнили. Лестницу все заложили. Теперь проход опять только через импровизированную лестницу снаружи. Стройка стройкой, а природа берет свое. Все деревца молодые принялись, ура! Все растения, все цветочки, которые мы пересаживали, тоже на новых местах прижились. Совсем другое ощущение вот от участка, когда он уже без лишней воды и вот с такими вот чудесными зелененькими веточками. Даже старые деревья, которые нам казалось, что уже не смогут реанимироваться, тоже пустили зелененькие листочки, что очень радует, не хочется с ними расставаться. Новенькая яблоня оказалась прямо возле бани. Кто бы мог подумать? Ой, а это что такое? Что это такое? Такие тюльпаны? Эту лужайку не восстановим? Эту лужайку не восстановим. Ты сейчас снимаешь меня, да? Да. Вот там вот уже все. Там так Затерто. натоптали, что... Ну Мгм. вот и хорошо, немножечко поднимем землю, засыпем грунт такой хороший, чтобы можно было травку сажать. И по новой все посеем. Да будет все хорошо. И все будет Да. как альпийские лужайки. Да, да, да. Норвежский дом на альпийских лужайках. Да. А вот в таком состоянии уже баня на 14 мая. Подготовка для заливки армопояса. Вот дверь. И вот там вот окошко будет. Здесь парная. А мы сейчас едем со Светой смотреть и заказывать покрытие крыши нашей, какое будет у нас в нашем доме. Ну и все остальное. Окна для мансардного этажа. Привет, ребята. Привет, мы опять приехали. Второй раз уже за день. Съездили, заказали крышу, выбрали материал, из которого будем делать, заказали окна. Оказывается, Мансардные окна. очень сложно сейчас, все заканчивается, окна уже недоступны. Импорт закончен. Да. Польские фирмы, американские ничего не поставляют. Хотя заказывают, но никто не... То есть заказ можно сделать, но логистика такова, что можно и не довести. Да, нам нужно было 5 окон мансардных, всего лишь 3 мы смогли, да, сейчас заказать. Ну, 3, можно было 5, но просто для ванны нужны окна Пластиковые. пластиковые желательно. А мы заказали деревянные. Сейчас такой период, когда уж что есть, то бери быстрее. Нам сказали, что их всего 7. Да. Ну, хотя бы Нам эти. 5 надо. Нам надо 5. Вот, но сливы и все остальное заказали под окна. В общем, и сегодня еще, ну, я уже показывал, да, сегодня целый спор возник между, даже не спор, а согласование Сергея, бригадира, и Каминщика. каминщика, одного из. Мы выбираем еще, кто будет делать.
Долго рядились, долго складывали, чертили, все стены изрисовали, как будет поставить. Мне понравилось, что Сергей там прямо настаивал, что надо, куда надо, туда трубу перенесем. Бригадир шикарный Там у какая-то нас. ошибка оказалась при заливе вроде как. Но Сергей сказал, не проблема, сделаем так, как надо. Вот. Ну, каминщик, первый каминщик, завтра придет второй. Первый, что-то как-то с сомнением у нас, сомнением. Ну, посмотрим, может быть, это первое впечатление. Осенью будет красота. Они у нас всю зиму, хотят. всю зиму лежали на парковке, они у нас, потому что это георгины, которые нужно было выкапывать. Мы же такие дачники, юные, всему только учимся. Вот так. А помните, мы в каком-то фильме ели вот это? Уже опять можно есть, выросли листья. Смотрите. У нас так, как в американских фильмах. Заходишь в дом, и тут сразу напротив такая лестница. Я прям себе представила, как в Новый год можно ее украсить. А, здесь же еще будут стены. Что это я-то себе воображала? Да, точно, здесь же маленький коридорчик. Ну ладно, ничего. Значит, вот отсюда будет начинаться вход. А вот это нарисован камин. Сегодня приезжал дяденька каминщик, печник. Вот они тут изображали, как будет стоять камин. Я, правда, не присутствовала, потому что очень долгие были споры, разговоры. Ой, а окно-то расширили, я только сейчас заметила. Оно было меньше гораздо. Класс. Я надеюсь, что это уже крайняя машина бетона, который привозят на наш объект. Итого мы привезли, в тоннажах не помню, а машин приезжало к нам. 8 машин приезжало. Вот такое строительство. Привет, ребята. Я сегодня впервые присутствую при страшном. Бетономешалка приехала. Я ее увижу глазами своими. Привет! Всем привет! Привет! Очередной день. Сегодня 15 мая. Да. И мы уже снимаем собственные практически Террасы, террасы. освобожденные от распорок. Сегодня убрали от распорок все. И вот в таком виде у нас. Вот, начали уже. Сейчас залили полностью баню армопоясом. И бетон привезли. И сегодня уже сделали конек и ставят стропилы. Выравнивают окна. Мы вчера уже рассказывали. Вчера мы заказали окна. Крыша появляется. Появляется крыша, да, мансардные окна. А что мы еще заказали? Ну, саму покрытие крышу, крыши. да. Сегодня у нас, бетономешалка приехала, потом у нас там Ну, я уже сказал, канаву отводную воду отводят, Да, тоже сегодня работают роют ребята. ребята. Роют тут. Все хорошо, дом хорошо, но в частном доме надо еще и подумать, как отводить воду, как подводить воду. Все это у нас впереди на самом деле. Но все делается руками и временем, и деньгами. Как ни странно.
правильно? Неправильно? Конечно, неправильно, но мы это все вырежем. Не переживайте, я это все не вставлю. Поэтому продолжаем смотреть, А мы продолжаем строить. а я продолжаю снимать между работой. Все, смотрим дальше. Ребята, я поднялся на самый верх, на конек дома. Когда дом будет построен, навряд ли я уже сюда полезу. Но отсюда очень хороший вид открывается. Может, 3-й этаж построить? Это Хороший вид на работающих людей открывается. Первый кофе на собственной террасе. Я уселась тут, ребятам не мешаю. Мне тут цветы на заднем плане такие чудесные. вот это камин уже будет. У вас еще есть возможность попасть блогером, да, там, на канал? Ну так вот образно сразу, да, представляешь уже, как это может выглядеть. С полочкой, без полочки. Конечно, для этой комнаты кажется большим, но, наверное, должно быть очень хорошо. Большая и рада. Я сижу тут, кайфую просто вообще. Мне так нравится. Все прямо Да, как в каком-то... как настоящей Просто шикарный террасе, да. Очень здорово мы сделали. Да, очень. Она была такая маленькая по проекту, наполовину меньше этой. Что это за Сейчас, когда терраса? снимаешь, зашел и смотрю, и прям... А еще эти такие, колонны, всё да, такое, делают какое-то своё. пространство такое. Ты уже даже на дом не обращаешь внимания, а смотришь только на... Да, да, на да, вот да, этот вот да. балкон. Да, здорово. Смотрите, вот так вот мы качали всю весну ливневые воды. Вот оттуда, вот аж там наш дом. Да, видно? И вот мы насосом всю весну качали. Сейчас ребята прорыли ливневый канал параллельно. Сейчас мы сюда закапываем трубу, которую вчера купили. И вот сейчас Толик говорит, вода прям побежит. Побежит вода? Да, Сейчас прямо... красота будет. Да. Вот так всю весну уже аж все заболотилось, все ж вода не уходит. И вот что происходит здесь. Вот так всю весну с 4 апреля так качает. Нет, с 9 апреля. Раздавили трубу, которую мы в прошлом году делали, помните, да? Асбестовую железную поставили временно, будем все делать. Все вот в таком разрушенном состоянии. Вот такая ливневка здесь у нас. Ура, потекло! Давай, кораблики! Я сегодня организовала вот там стол и стулья. Ребята, которые трубу прокладывают, такую страшную работу выполняют сейчас. Вот я им там чай делала. Ну, рассказывай. Весенний дождик. Ну все, вы Тут все осенний. видели. Мы положили трубу для слива ливневки. Вот. Выключим насосы. Надеюсь, что завтра еще ребята положат трубу вдоль дома. Чуть-чуть Ой, я не поднимут верю. уровень. И уже можно насосы убрать. Ну, я только единственное беспокоюсь за соседей, чтобы наши соседи тоже приподняли землю. И тогда всем будет хорошо. Всем будет праздник. Очень на это надеюсь. Ты красиво делаешь?
поставили наш летний шатер, и лето начинается. Вот и за день, смотрите, все стропилы поставили. Это. Вот уже можно ходить и чувствовать, что головой не упираешься. Вот я подхожу, и вот будет потолок. И, в принципе, вполне места хватает. Не зря мы подняли на 2 блока уровень, так что теперь можно ходить спокойно и использовать полностью 100% всю территорию, всю площадь. Здесь будет труба. И камин внизу. Передавай привет жене, передай, а не маме. Да, пользуясь случаем. Пользуясь случаем, передаем маме привет. Огромный, пламенный. И Вот. вам, чтобы у вас быстро построился дом. У кого у вас? У мамы? Нет, у вас. Ну вот закончили уже лаги класть, или как они стропилы. Привезли леса. Я так понимаю, чтобы снаружи обшивать крышу. И сегодня я заказал, я оплатил полностью кровлю крыши. Вчера поставили, вы видели, так красиво, сразу всем другой вид. Шатер наш, сразу стало уютно как-то на участке. О, да тут уже дом. Дима появился тоже. Ты тоже домой ездил? Уже рубероид постелили, техно-николь. Для того, чтобы тоже так же делать деревянные лаги и крышу делать. Крыша будет односкатная. Песок привезли, это для того, чтобы делать дренаж. Лестница классная получилась. Если бы доски не мешали. А так все прямо супер. Здесь вчера полностью убрали все леса. И сейчас здесь вот такая просторная территория. В прошлом нашем видео мы оговорились и назвали вот этот замечательный зелененький домик вагончиком. И немножко огорчили наших дорогих соседей, потому что это не вагончик, это их замечательный летний домик, который они построили сами своими руками. А потом наша бригада мечты построила им вот этот уютный дом, и мы тоже захотели себе дом. И эту бригаду. И у нас все получилось. Сынок, сынок. Привет, друзья! Ну что, очередной день эпопеи стройки дома. Сегодня тоже заскочил на обед, быстренько посмотреть, что делают. Пригласил сегодня
делают замеры окон, дверей. Долго думали, какие будут окна, ну, в общем, сделали, что будут распашные, не раздвижные, а распашные, чтобы зимой было не холодно. Ну, и придумывали там, как это лучше сделать в норвежском стиле окна с перемычками. Также продолжают делать баню, крышу вот сейчас восстанавливают, ну, ставят уже деревянные настилы для того, чтобы делать крышу. Оборудование кровли то же самое будет, как и в доме. Ну, еще сегодня начали ставить кирпичную кладку под трубу камина, под вентиляцию и под канализацию. Делают в двух местах сразу одновременно. Ребята Юра и Олег делают в комнате и делают в бойлерной. Юра, ты сколько лет уже кладешь камень? Не знаю. На сколько, ладно? Ну, лет 15, 20. Наверное, так где-то. Да? Нормально. То есть наверху должен быть пруток вот здесь лежать. Для того, чтобы ровненько он был. Вот первый раз слышу такое. Это уже когда верхняя часть крыши. Листовку так ложить? Чтобы красиво было. Да, да. Юра, откуда ты все знаешь? Ну, Так, а это как крючок для того, чтобы потом им пользовались да, вот так. для монтажа всего остального, вентиляции и так далее. Только вот эта труба печная полностью готова. Печная труба готова, да, у нас? Почти. Ну, я имею в виду, что она ничего там доделать ничего не надо. Её. Нет, нет. Не надо. А здесь под камин оставлена ниша. А это наружная, да, обшивка будет? После утеплителя, да? Утеплитель, а потом вот эта вот уже обрешетка, да, идет? Видите, пленка будет. Потом А потом вот это, да? И потом уже только уже кровля, да? А, там много еще, да? лампочка и вот эта кровля. Всем привет! Вещаю из мастерской, потому что на улице идет дождь. Я бегом пробежался по объекту. Сегодня у нас 16 мая или 17 мая. Света, вырежи то, что надо. Значит, что сделано? Сегодня полностью поднята шахта вентиляционная и труба камина. Начали делать уже второй этаж. Я сегодня ездил, заказывал, искал по всем магазинам гладкий кирпич, короче говоря. Нигде нету, потому что сейчас такое время, когда там украинской глины нету, поэтому кирпича белого нету. А мы хотели колонны сделать перед входом белые. Ну, купил какой-то бежевый, более-менее. И купил серый, более-менее подходящий под кровлю. Немножко он отличается, цвет у ней, но Света мне сказала, что пойдет. Вот, посмотрим, когда крышу поставят. Сегодня привезли утеплитель ОСБ для кровли. Ну и трубы, стойки под крыльцо, под навес. Но это отдельно я буду показывать и рассказывать. Ребята обрешетку полностью сделали, натянули пароизоляционную пленку. И сегодня готовят обрешетку для закрытия уже не пароизоляции, а утеплителя. Ну а я сегодня тоже вечером приехал после работы, время зря не терял, сделал подоконник и сделал окошечко обшил, короче, окошко обшил для приличия. Вот второе окно тоже начал делать, но уже пора ехать домой, потому что Света ждет с ужином. Но пока все, смотрим следующие серии. Паю, ты меня записываешь, что ли? Да, ванна на первом этаже.